Представляю вашему вниманию печку компании Aston на 11 киловатт. Это стальной камин с боковыми керамическими плитками для эстетического вида. У нее есть подача кислорода, как и у большинства печей, на колосниковую решетку. Есть ручка вторичного дожига. На задней стенке расположена перфорация. Также есть система чистое стекло. Открываете или закрываете, и свежий кислород падает на стекло. Так как он тяжелее, чем горячий, он омывает это самое стекло. Вот, так что пользуйтесь, покупайте красивый, объемный, мощный камин.